надежный. Он как музей, сразу говорю, он списанный, его можно снимать, чтобы потом мне там не говорили в комментариях, ты чего делаешь, снимаешь секретную технику, ничего подобного. А вот это, слушайте, это я даже... А, это винты похоже, да? Вот смотрите, такие винты здоровые. Ладно же, хоть увидел вживую, какие-то из меди, что ли. Похоже, что как будто из меди сделаны. А это вот он у нас, видите, здоровый такой, прездоровый корабль. Можно подойти посмотреть. Вот видите, там пушки какие-то. Вот здесь вот. Сейчас у нас, видите, зима. Людей мало. А, ну это вот шины, чтобы вот вплотную, когда он прижимался, и это не портился. Так что очень интересно, да. И вот вы теперь тоже видели.